Облачные технологии являются собой наверное, новую эру в развитии информационных технологий в мире. И, в общем-то, здесь речь идет, в первую очередь, о новой модели потребления IT-сервисов. Преимущество здесь, очевидно, это экономика. С Финанс финансовой точки зрения облачные технологии и облачные сервисы позволяют потребителю огром экономить огромные средства, не вкладывая деньги в собственное оборудование, в собственное программное обеспечение, в лицензии, допустим, а арендуя это по мере необходимости в том объеме и на, на, на то время, которое необходимо потребителю для решения своей задачи у специализированных операторов, у провайдеров облачных сервисов. Миллиарды людей используют в своей повседневной жизни, в частной жизни облака, даже не подозревая о том, что они эти облака используют. Ну, э, все пользователи телефонов iPhone э, пользуются iCloud, э, резервной копией в облаке Apple для сохранения данных своего телефона. Самый знаменитый облачный сервис Мире, на мой взгляд, это Gmail. Это почта, бесплатная почта от компании Google. Я должен сказать, что тяжелейшая экономическая и политическая ситуация последних двух-трех лет, как ни странно, дала очень мощный толчок именно облачным технологиям и облачным сервисам э, в нашей стране. Я думаю, что если бы не было войны, не было такой огромной девальвации э, национальной валюты, не было экономического кризиса, возможно, рост рынка облачной технологии не был бы столь стремительным, э, так как он а, сейчас демонстрирует вот этот рост. А, и причиной такого роста популярности, я думаю, а, стала банальная нехватка денег. То есть пункт первый а, преимуществ деньги. А, масса предприятий, а, работающая с, с гривным бюджетом, а, в одночасье объединила в долларовом эквиваленте в разы. А задачи и необходимость их выполнения осталась той же. Поэтому, когда стало невозможно купить собственное оборудование и собственное программное обеспечение для решения своих производственных задач, альтернативы облачному сервису просто не осталось. И рост популярности и использования облачных сервисов в Украине растет просто лавинообразно, несмотря на экономический кризис.